Всем привет, это канал Queen Surprise. Сегодня у нас обзор сюрпризов Moji Pops. Посмотрим с вами, какие фигурки, а главное, с какими эмоциями нам попадутся. Будет интересно, так что скорее подписывайся, ставь лайк и поехали! Обычно мы с вами открывали пакетики, где попадается одна фигурка, а здесь попадутся целых две. В каждом пакетике по две фигурки и плюс одна шоу-сцена. В первой серии это сюрпризы от Оригами. Очень хочется новенькие, конечно же, блестящую найти хочется. Два пакетика, вкладыш. И вот такая вот тут сценка. С упаковки. Да, прям с упаковки, точно. Да. Все, у меня тут развалилось. И здесь явно какая-то туса у них. В колпаках, конфетти в воздухе летают. Интересно, они разные будут попадаться, в смысле картинки в этих диорамках. Так, что тут? Какие-то новые разделы, что ли, не пойму. У каждой фигурки по две эмоции. Эмоцию можно будет менять. Не, разделы такие же. Питомцы, дом, природа, путешествия, музыка, еда, спорт и глиттерные. Это диорамки как раз с картинками, какими могут попасться. И вот нам попалось под номером 12, всего их 12 картинок с днем рождения. Ну, смотрим, что там. Ух ты, новенький, нам попался паровозик, теплоход, кораблик, в общем, нам попался. Так, у нас вторая эмоция, спящая она, да, спящий кораблик. Видите, у него якорь такой или спасательный круг в виде сердечка. Звездочки. Резина приятная на ощупь, мягенькая. Кораблик нам попался из раздела путешествия. Звать его Флуати. Вот, под номером 42. Следующий пакетик. Чемоданчик нам попался с поцелуйчиками. Ручка у него, гляньте. Можно даже ручку оттянуть. Так, а вторая эмоция у него. Ой! Подмигивающая, озорная язык бей показывает. Такой вот забавный чемодан. Голубенький. С желтой молнией. Он тоже из раздела путешествия. И звать его Суити. Вот он под номером 46. Интересно, в каждом пакетике будут из одного раздела игрушки попадаться или у нас так совпало? О, у нас музыкальный попался. Так как-то картинка это называется. На концерте. Ну, посмотрим, из одного раздела они будут или нет. О, Так, подушечка. подушка, да, нам попалась. Чтобы спать на ней. Эмоция, видимо, такая же, да, как и у нашего чемодана. Давайте тогда с поцелуйчиками оставим, чтобы другая была. Вот такая вот красненькая подушечка.
Да что такое? И второй. О! Это кто у нас такой с антенками? Звездочки такие. Тоже такая же эмоция, гляньте. Вот это мне больше вторая нравится. Первая у нас фигурка подушка, звать ее Софти из раздела Домана. И второй у нас из раздела питомцы. Вот он, Райф, нам попался под номером 7. Значит, из разных разделов попадаются. Интересно, редко попадется сегодня. О, новенькая. Тут какая-то пижамная вечеринка. Вот подушка сюда подойдет прям. Да, она так и называется, пижамная вечеринка. Ну, здорово, что новенькая. Что у нас тут? О, солнышко нам попалось с облачком. Хохочет до слез. Правда, почему-то солнышко сиреневое. Влюбленное солнышко. Хорошенькое такое. И второй пакетик. Что? О! Пианино. Крутяк. Да, какой-то рояль нам попался. Если сзади на него смотреть, то рояль. А так вообще на кресло похоже, если ноту убрать. Тут какая у нас эмоция? Тут у нас он расстроенный до слез. Пьесу криво сыграли, видимо, на этом рояле. Да, без клавиш прям, ну, кресло было бы. Здоровски. Солнышко нам попалось из раздела природа. Вот оно, Санни. И вторая фигурка у нас из раздела музыки Фами. Вот. Рояль под номером 55. Пока мы без повторок, это здорово. Так, следующий пакетик. О, новый! Тут они в какую-то игру рубятся. Класс. Подсвет такой есть уже. И называется диорамка «Схватка геймеров» под номером 5. Что-то объемное. Так. Пианино еще одно. Ох, ну хоть с эмоцией, я думала, без эмоций. Но другой рояль нам попался. Да, другого цвета. А с эмоцией такой же. Теперь у нас два рояля. И второй пакетик. О! Солнце еще одно. Солнышко, только теперь желтенькое, как положено. Мне больше нравится. Правда, что-то лучик один у него погрызанный. И последний пакетик. О, новая диорамка. Тут пикник какой-то. Диорамка называется «Идем на пикник». Куда же они идут, когда они уже сидят и что-то вкусно лопают? Ну. О, еще один чемодан, только другого цвета. И с эмоцией, такой же с эмоцией. Ну, хоть другого цвета, и за это спасибо. Так, и последний пакетик на сегодня.
Нет, это что такое? Ну вот, еще один кораблик, но другого цвета. Пускай будет у нас этот спящий. Вот такие игрушки нам сегодня попались. Мне все понравились. Они маленькие, но классные, и эмоции можно менять. А тебе как? Напиши в комментариях. Если понравилось это видео, поддержи лайком и подписывайся на канал, чтобы не пропустить новые ролики. Всем до новых встреч и отличного настроения. Пока-пока!